Отлично. Всем привет. Меня зовут Павел Остяков. Ну, давайте сразу начнем. Значит, что было за соревнование? Cdiscount — это такой, как они сами заявляют, это крупнейший интернет-магазин, не связанный с едой, во Франции. Ну, это такой очень большой гипермаркет, там очень много различных товаров есть и много категорий. Соответственно, задача была в том, чтобы классифицировать товар на какую-то категорию. Ну вот что были за данные вообще. В трейне и в тесте суммарно было там практически 9 миллионов товаров, более 12 миллионов изображений размерности 180 на 180. Из них 9 миллионов изображений было, 12 миллионов было в трейне и 3 миллиона было в тесте. Вот. И все это дело нужно было классифицировать на 5270 категорий. Действительно очень большое количество категорий, и из-за этого возникали очень много трудностей. Данных было много, как вы уже поняли. Для каждого товара было известно от 1 до 4 изображений. Ну вот здесь некоторые картинки, как это все выглядело. Товары были совершенно разные, то есть это от телефонов до CD-дисков, которые нужно было отличать от книг, причем там довольно-таки сложно все с этим получалось. Вот. Классы были не сбалансированы, то есть были классы, которых количество примеров в трейне очень много относительно других. Вот здесь нарисован графичек. Были классы, в которых мало примеров. Вот, значит, что мы сделали? Ну, в самом начале соревнования мы посплитили train set на то, на чем мы будем обучать, на то, на чем мы будем валидировать. В итоге из 12 миллионов изображений под валидацию мы оставили только 150 тысяч, для того, чтобы по-быстрому после каждой эпохи, условно говоря, нейронных сетей можно было прогонять и смотреть, улучшилось или не улучшилось. Скор на валидации, можно сказать, был равен тому скору, который мы видели на лидерборде. Соответственно, данные в трейне и в тесте, они были равномерно распределены. Это было достаточно хорошо. Ну, это было хорошо, понятное дело, потому что можно было вообще на самом деле не засылать на лидерборд ничего, только локально валидироваться, и все это очень хорошо коррелировало. Ну, собственно, многие участники так и делали. Только в конце уже потом засылали. Ну, как бы задача очень классическая, то есть как бы есть картинки, надо их поклассифицировать. Решается она, наверное, уже многие из вас знают, сверточными нейронными сетями. Я не хочу сильно много про это рассказывать, потому что тут так все понятно. Что было интересно? Ну, было интересно то, что очень сильно имела значение архитектура сетей. Ну вот мы что делали? Мы смотрели, какие архитектуры очень хорошо работают на ImageNet, дают хороший скор. Ну и вот шли по топу этих сетей и, соответственно, пробовали их у себя. Очень хорошо зашли, вот лучше всего residual-like модели, ResNet-like модели, значит, ResNet 50, 101, 151, вот то, что мы успели обучить. Несмотря на то, что DenseNet на ImageNet дают скор лучше, в этой задаче с ними все было довольно-таки грустно. Во-первых, они сходились сильно медленнее, а во-вторых, и скор на них был сильно хуже. Вот, еще была Inception ResNet V2, мы успели обучить. Ну, она была по скору примерно такая же, как вот первые три. Ну, в ансамбле, естественно, накидывала. Вот что мы еще пытались. Ну, в общем, кучу всего, естественно, попробовать успели. В основном первый критерий был сети, которые мы сразу перестаем пробовать. Это время, которое она требует на обучение. То есть, если я запустил, не знаю, к примеру, вот NASNet и увидел то, что одна эпоха будет идти 3 суток, я сразу как бы все, до свидания, это нам не подходит, оно еще и сходится непонятно сколько. Вот, там в ЭГГ тоже понятно все, там вообще ничего не обучается, потому что слишком много параметров, но при этом она как бы, сеть не глубокая. А в этой задаче заходили именно глубокие сети по понятным причинам.
Ну и, в принципе, довольно-таки сразу было понятно по сети, насколько она нам подходит. Ну, к примеру, вот самая лучшая сеть у нас была — это ResNet 101. Эта сеть быстрее всего сходилась, и уже после первой эпохи она давала accuracy 66%. Вот для 5000 категорий это очень хорошо. Вот. Ну, какие вообще трюки мы используем для того, чтобы побыстрее все обучить это дело? Ну, во-первых, как и многие другие участники контеста, мы изображение уменьшили со 180 на 180 на 160 на 160. Это прям где-то раза в полтора все ускоряло. При этом качество, не сказать, что сильно проседало. Вот. Ну, стандартная, как многие уже знают, техника обучения сетей — это инкрементальное уменьшение learning rate step by step, как говорится. То есть чем дальше вы обучаете, тем вы, значит, делаете меньше learning rate для того, чтобы сеть лучше сошлась. Вот. Нам в этой задаче мы это пробовали, но гораздо лучше получилось сделать по-другому. Не трогать learning rate совершенно. Мы использовали Adamo в качестве оптимайзера. Это просто очень важно было, на самом деле, обучить нормальной сети. Вот. И вместо того, чтобы уменьшать learning rate, мы увеличивали batch size. Вплоть до того, что там под конец batch size уже был там 500 тысяч. То есть мы использовали, естественно, как 500 тысяч в ГПУ это не влазит, понятное дело, там влазит только там 256. Мы использовали просто аккумуляцию батч-сайза, то есть считали, обновляли градиент только после того, как много батчей уже сделали feed-forward, ну и back propagation тоже. Вот. Далее с аугментацией. Несмотря на то, что данных как бы очень много, все сильно оверфитилось, если не использовать какие-то дополнительные штуки. Ну вот, аугментация очень хорошо как бы справляется, решает задачу того, чтобы уменьшить оверфит. Но мы использовали стандартные там, разные повороты, сдвиги, увеличение, уменьшение картинок. При этом аугментацию мы тоже добавляли в процессе обучения. Вообще весь процесс обучения сети был следующий. Мы брали претренированные веса на ImageNet, ничего не замораживали, никакие слои абсолютно. Дальше аугментация изначально была выключена. Batch size был такой, какой вот влазил в ГПУ. Ну а дальше начинали обучать и смотрели на скор на валидации. Как только скор на валидации переставал значительно увеличиваться, мы добавляли немножко аугментации, то есть там увеличивали угол поворотов, там, например, и увеличивали batch size в 2 раза. Соответственно, после такой процедуры скор очень резко видно было, как он очень резко, вот буквально за пару эпох увеличивался, а потом снова потихонечку переставал как-то улучшаться. И вот мы вот такую процедуру повторяли до того момента, пока сеть окончательно не сойдется. Ну, все это очень довольно-таки долго было. Одна сеть могла обучаться там неделю, могла 2 недели обучаться. Поэтому сильно много как бы всего здесь не обучишь в таком контесте. Ну, что еще пробовали? Пробовали много всего для того, чтобы бороться с оверфитом, помимо аугментации. Вот не работал, в смысле, плохо работал dropout, на удивление, L2 регуляризация и еще вот помните, я говорил о том, что у нас для каждого продукта дано несколько картинок. Вот мы попробовали обучить сеть, которая на вход сразу несколько картинок принимает, а дальше уже что-то там с ними делает. Сначала какие-то сверточные слои, как обычно, идут, ну а дальше конкатятся эмбеддинги для каждой картинки и идут полносвязанные слои. Вот это все обучалось просто крайне медленно, и мы в итоге не стали так делать. Ну вот, собственно, задача свелась к тому, что, естественно, есть вот много сетей там обученных, ну не так уж прям много по сравнению с многими другими соревнованиями. Задача свелась к тому, как бы ансамблировать нормально. Ну, понятное дело, можно было просто там взять среднее арифметическое,
самый простой вариант. Средняя геометрическая заходила лучше. Вот. Но и естественно, хотелось скорта еще улучшить. Ну а для этого нужно было делать какие-то модели второго уровня. Ну вот в чем была проблема? Ну в том, что мы изначально валидацию побили, когда обучали, мы под валидацию оставили там 150 тысяч всего, а в трейне было 12 миллионов картинок. То есть у нас валидация там вообще меньше процента получалось, в районе процента. Соответственно, модели не были обучены, что называется, out of fault, и делать нормальный стейкинг тут не очень-то получалось. Ну и еще, давайте пока здесь оставлю. Ну и в этот момент примерно мы там что-то попробовали со стейкингом, значит, все это не очень хорошо, естественно, работало. Вот. И нам, значит, другая команда на лидерборде, мы в тот момент там где-то в топе были, там примерно на 5-4 месте, не помню конкретно. Другие ребята предложили нам с ними объединиться, на что мы, естественно, согласились, чтобы, как это называется, увеличить diversity в нашем ансамбле. Вот, значит, что было интересно. Вот у них была одна модель, обучена как раз вот out of fault. Они, значит, 4 фолда у них было, как мы потом выяснили, 4 фолда — это по количеству ГПУ. 4 ГПУ, 4 фолда. Вот. Моделька это была ResNet 50. Но дальше начиналось вот самое такое интересное. Дальше вот все непонятно было, как делать. Ну, во-первых, у нас 5270 классов, и обучать градиентные бустинги на такое количество классов ну просто невозможно. Ну, это будет обучаться там год, наверное, не знаю сколько. Даже не пытался пробовать. Это первый момент. Второй момент, извлечь фичи из сверточных сетей, когда мы их извлекали, соответственно, размерность получалась 5270 для каждой картинки. Но поскольку у нас 4 картинки в товаре могло быть, то еще вот умножить на 4. Фичей очень много. При этом и выборка очень большая, 12 миллионов. И как это обучать, все не совсем понятно. Вот. Еще, когда вот мы помержились, нам подсказали, оказывается, там в данных есть интересная вещь, которую мы не проверили. Значит, одна картинка на самом деле могла встречаться много раз. Причем как в тесте, так и в трейне. Но это не то, чтобы прям сильно вот лик в том понимании, что проблема данных, это данные просто такие, они вот так вот и есть на сайте у них. При этом одна картинка могла встречаться в товарах разных категорий. И непонятно тоже, как именно агрегировать это, то есть как эту информацию использовать. Но вот из тех таких эвристик лучше всего зашло то, что мы брали картинки такие, которые присутствуют только в одной категории. Соответственно, дальше смотрели в тест. Если там встречалась такая же картинка, то кастили наш предикт в эту категорию. Это накидывал там, ну, какой-то там 0,5% на лидерборде, но это довольно было неплохо, конечно. Вот. Ну, собственно, как мы сделали в итоге, обучали градиентный бустинг. Для каждого товара и для каждого изображения этого товара мы извлекли топ-5 самых лучших классов по версии нейронной сети. Ну и, соответственно, 5 вероятностей, соответствующих этим классам. Также мы посчитали, ну, для того, чтобы находить одинаковые картинки, просто для них считался MD5 хэш. Вот. И дальше для каждой картинки, значит, смотрелось, сколько для каждой категории есть картинок с таким же хэшом. Вот. И извлекалось 5 таких наиболее топовых категорий и, соответственно, количество вот картинок в них. Соответственно, вот когда мы вот так сделали, у нас получилось 40 категориальных фичей и 40 обычных. Вот. Ну, как дальше с этим работать, было тоже не совсем понятно, потому что обучать, как я уже говорил, градиентный бустинг на 5000 классов, ну, просто невозможно. Что мы сделали? Мы добавили новую фичу, назвали ее Possible Class ID. И изменили нашу задачу с мультиклассификации на задачу бинарной классификации.
Соответственно, мы делали алгоритм, который предсказывает, а правда ли, что значит, товар вот с такими-то фичами соответствует вот этому вот possible class ID. То есть классификация уже была бинарная. Ну и вот этот possible class ID мы сэмплили только из топ-5 предиктов для каждой картинки. Соответственно, в худшем случае могло получиться 5 умножить на 4 разных possible class ID, то есть 20. Но как бы в реальности там было меньше, потому что нейронки, они для каждой картинки там примерно похожие могли вот эти possible class ID предсказывать. Также то же самое, вот этот possible class ID мы брали, смотрели на вот наш хэш-трик, топ-5 наиболее вероятных категорий для картинок, и вот их тоже брали. Ну и все, как бы. А дальше обучали разные модели, их пробовали, кучу всего. Ну, сильно кучу тоже не попробуешь, потому что все равно выборка довольно-таки большая получалась. Тоже как работать с категориальными фичами еще большой вопрос, потому что категориальных фичей 40, и для каждой категориальной фичи еще 5000 вариантов, какая она бывает. Вот. Использовали разные техники, естественно. Изначально мы очень рассчитывали на CodeBoost, потому что он, значит, по заявлениям авторов алгоритма очень хорошо работает с категориальными фичами. Вот. Но в итоге он очень плохо с ними работает, когда они такие вот большие, ну, в смысле, что их 5000, как минимум из-за того, что очень ресурсоемкий алгоритм, в смысле, что очень много ресурсов нужно было, очень много памяти. И когда я обучил первой модели и увидел, что сохраненная модель весит 30 гигабайт, я немножко так удивился даже, когда XGBoost весил там 5 мегабайт. Мне стало довольно-таки странно. Но в итоге мы поигрались там с параметрами, эту проблему решили, но проблему низкого качества не удалось решить в итоге. Несмотря на то, что как бы XGBoost не умел работать с категориальными фичами, то даже без вообще какой-либо предобработки он качество дал лучше, чем CodeBoost. Было связано это, я предполагаю, с тем, что CodeBoost очень много регуляризации в алгоритме, как минимум сами деревья там симметричные и очень регуляризованные. Здесь очень хорошо заходили деревья глубокие. Ну, как бы нас выборка очень большая была, поэтому мы как бы не оверфитились из-за глубины деревьев. Вот. В CodeBoost там было ограничение на глубину дерева 16, по-моему. Ну вот я взял исходник и залез, там посмотрел, оказывается, можно увеличить там немножко константу 32 поставить и перекомпилить. Вот это сделал, но в итоге, если использовать, в общем, глубину 16, то CodeBoost обучался там, условно говоря, сутки, а если использовать глубину 17, то есть добавить всего одну, то CodeBoost обучался месяц. Вот, и поэтому как бы использовать это было совершенно невозможно. Вот. Особый респект LightGBM. Очень классный алгоритм, реализован очень эффективно, намного быстрее работает, чем XGBoost. В этой задаче это был там, порядок в разы, там, в 3-4 раза. Вот недавно другой контест решали, там была многоклассовая классификация, там LightGBM вообще там, в десятки раз работал быстрее. XGBoost на GPU у меня обучался 10 часов, на CPU еще дольше, а LightGBM на CPU 15 минут. То есть на тех же параметрах, на той же выборке. Это просто вообще божественная реализация, мне прям очень нравится она. Качество одинаковое. Ну, в смысле, там одинаковые параметры абсолютно. Ну, качество одинаковое, потому что одинаковый алгоритм получался из-за того, что мы, ну, как бы деревья одинаковые у нас получались абсолютно. Вот. Ну, а дальше как бы вот есть модели второго уровня. Ну, все равно в Square хочется больше. Как бы их много моделей второго уровня. Их надо как-то усреднять опять. Ну, лень подбирать коэффициенты. Поэтому надо модель третьего уровня делать, и все. Вот как выглядела, значит, сабмит. Я обычно, когда сабмичу, я комментарий оставляю о том, что я вообще там засабмитил. Там в какой-то момент какой-то кошмар получился уже. Я сам перестал понимать, что у меня там зависает, и как я их придумал. Вот. И вот такая история была. Еще интересный момент. В начале конкурса на форуме значит, один человек запустил темку, где увидел такой небольшой лик в данных. Вот для каждого товара, ну, там у него был айдишник, и у каждой категории был айдишник.
И вот он заметил, что на самом деле ID-шники товаров и категорий, они немножко так коррелированы. Ну, вот на этом графике вот вы видите, значит, тут взято несколько категорий разными цветами. Вот по оси X это ID-шник товара, то есть там чиселка была там от 0 до много, до миллиона там. И вот количество, сколько раз вот с таким ID-шником встретился товар данной категории. Вот эту информацию не видно было, чтобы кто-то особо использовал, потому что как бы, ну, еще не очень понятно, как ее использовать было. В основном все обучали сверточной сетке. Вот. Но мы решили попробовать как бы заиспользовать ее. И вот один значит, наш тиммейт сгенерил признаки, которые чуть-чуть накинули вот такие prior features. Значит, для каждого класса, для каждого ID-шника класса мы посчитали, ну, обычный таргет энкодинг, как бы количество, значит, встречаемости этого класса во всем датасете, а также посмотрели на продукты, которые по ID-шникам ближайшие, там, топ-50 ближайших продуктов мы посмотрели, и посчитали вот для них такую штуку. Ну, это вот накинуло там 0,1% качества, но все равно было приятно. Вот такие, значит, фичи мы еще накинули в модельки 3-го уровня, просто потому что мы к этому моменту только поняли уже, что можно это заиспользовать, поэтому на 2-м уровне это не юзали. Ну а дальше еще в 3-й уровень накинули предикты со 2-го, естественно, и пробросили фичи, которые мы использовали для того, чтобы строить 2-е уровни. Там, естественно, в них еще были всякие неинтересные статистики, там всякие средние, минимум, максимум, ну как бы это понятно все. Про это нечего особо рассказывать. Вот. Ну вот чего успели, значит, 1 XGBoost обучить и 3 LGBM с разными параметрами. Ну просто потому что время обучения 3 LGBM равнялось времени обучения 1 XGBoost. Вот. И конкурс уже подходил к концу. Вот в последнюю неделю я очень активно прям вот занимался ансамблингом, и это было очень хардово. Потому что как бы данных много, сильно не попробуешь, много параметров, потому что все долго обучается. Вот. Ну и опять же, как бы из-за того, что на 3-м уровне разные модели, усреднения их давало лучший результат, понятно было, что можно было и 4-го уровня обучить еще, ну и так далее, да, пока не сойдется. Но просто времени на это уже не хватило. Как бы обычно, как я вот уже заметил, там один новый уровень, он, значит, накидывал там 1,2% качества. Но вот, не знаю, там, если 5 уровней еще бы обучили, то вот на процент бы в итоге качество увеличилось, я думаю. Хорошо, вот помните, я говорил о том, что сеть-то у нас всего одна была, которая по фолдам обучена, а не по фолдам куча сетей. И вот как заиспользовать, это тоже большой вопрос. Ну, мы чего делали? Мы вот на этой одной сети обучали XGBoost, условно говоря, а дальше на Inference мы усредняли, значит, предикты всех наших сетей, какие есть. И вот из них делали фичи для XGBoost и предиктили как бы по ним. Ну, такой как бы грязный хак. Как бы в идеале-то нужно было, чтобы все сети были по фолдам обучены, а не просто как отдельные признаки были. Но мы вот этого, к сожалению, не сделали. Это ошибочка была. Конечно, это бы улучшило сильно бы наше качество. Вот это первый вариант, как можно было, значит, предиктить тест. А второй вариант как бы он обратный. То есть сначала для каждой сетки выделить предикты, дальше сконструировать фичи для XGBoost, предиктнуть там 2-й, 3-й уровень, и дальше уже вот все вот эти предикты 3-го уровня по разным сеткам усреднить. Ну, в итоге как бы и первый, и второй подход, они давали примерно одинаковый скор там, а вот если усреднить и первый, и второй, то лучше было. Вот. Что еще попробовали в последнюю уже недельку? Я взял нашу лучшую сеть ResNet 101, накинул данных из теста в train, ну и попробовали такую самую простую версию semi-supervised learning, это псевдолейблинг. Я сделал буквально там 1,5 эпохи всего, посмотрел на скор на лидерборде. Вот он очень хорошо так увеличился, то есть с одной сети. Причем как бы вот 74,9 до этого был скор, да, это был скор еще с test time augmentation. То есть когда, для тех, кто не знает,
Что это такое? Когда мы предиктим уже тест, мы берем картинку и начинаем ее рандомно сдвигать, поворачивать в разных местах, подавать на вход сети. И в итоге вот для каждой картинки вот много таких разных преобразований сделаем и предикты потом усредняем. Ну, вот это Time Augmentation, в зависимости от того, сколько вы разных вот этих поворотов, разных вариантов сделали, оно давало неплохой такой прирост. Вот нам в итоге где-то 0,5% накидывало. Вот. И здесь я вот в презентации забыл это указать. Значит, вот скор с Test Time Augmentation на ResNet 101 был 74,9, а вот когда я докинул данных из тестов Train, то уже без всякого вот ETA, обычная вот простая модель, она 75,6 давала. То есть очень значительный прирост был, и ясно дело, что с этим можно было еще работать, но времени уже не было. И еще была проблема в том, что как бы предикты вот этой сети новой, они нам в ансамбле в итоговом только качество ухудшили. Вот, это было довольно-таки грустно. Поэтому я не стал это дальше этим заниматься. Но если хочется получить именно одну модель хорошего качества, то я думаю, так можно было еще понаобучать ее конкретнее и добить там 77-78 качества вполне получить. Вот. Ну, какие ошибки были сделаны, вот мы извлекли из этого соревнования. Ну, во-первых, валидационный сет, несмотря на то, что он очень хорошо коррелировал с лидербордом, он был маленький. Что значит маленький? Ну, значит, что ничего как бы вот сложнее простого усреднения сложно было сделать. То есть нельзя было построить модель второго уровня никак вот на 150 тысяч сэмплах. Нельзя было более-менее как бы нормально веса подобрать для сетей. Ну ладно, веса еще более-менее подбирались, но все равно как бы нужно было оставлять больше. То есть мы взяли там на валидацию 1% данных всего. То есть можно было вполне взять, не знаю, 10% данных. Скорее всего, качество от этого наших моделей бы не ухудшилось. А вот второй уровень мы могли бы обучить даже без той сети, которая вот была по фолдам обучена. Ну и вообще стоит всегда, вот совет на будущее, который я себе дал и теперь всегда использую, всегда обучать все по фолдам, несмотря на то, что данных много. Это вообще не играет никакой роли. Сделать нужно всегда вот сплит по фолдам, обучить по фолдам модель. Второй уровень накинет что-нибудь по-любому. Вот если правильно все сделать. Ну и к тому же как бы лучше обучить одну сеть там, не знаю, на 5 фолдов, чем 2 сети разных совершенно, но без фолдов. Вот. Какая еще ошибка была? Для экспериментов мы обучали очень большие модели. То есть, к примеру, те же ResNet, да, вот для экспериментов можно было взять маленький там ResNet 18 какой-нибудь, который бы сильно меньше и быстрее бы сошелся. То есть мы посмотрели, что, ага, вот это работает. Если мы увеличим глубину, то станет, скорее всего, еще лучше. Хорошо, давайте другую проверим. И вот так далее. Вот так надо было делать. Вот. Но мы сразу начали с каких-то гигантских моделей, и это ошибка тоже была. Вот. Ну и, естественно, вот про semi-supervised learning я уже сказал. Можно было много еще чего попробовать. На самом деле я второй уровень пробовал обучать. Semi-supervised learning тоже, модельки второго уровня. Это тоже накидывало там сильно, не то чтобы сильно, там накидывало там порядка 0,1%, но вот как-то это все-таки радовало. Чего использовали софт? Ну, во-первых, сначала использовали Keras. Мы до этого всегда использовали Keras. По крайней мере, я использовал Keras. Вот. Но в тот момент, когда мы поняли, что есть выбор, либо там сеть обучается месяц, либо сеть 2 недели обучается на PyTorch, такая же абсолютно, то тут выбор как бы очевиден уже, что все, Keras, давай, до свидания. Как бы TensorFlow работает медленнее, просто вот факт, и все. CodeBoost, то есть мы на него именно рассчитывали с категориальными фичами, но тоже не зашло. Ну, о остальном я уже рассказал. Вот. Вообще PyTorch очень рекомендую в этом плане, что действительно прирост производительности довольно-таки существенный. Ну вот примерно так выглядел форум. Значит, в момент соревнования там был, значит, такой есть человек на кегле, кто, может, знает, Хэнк Черкенг. В наших рядах просто лягуха. Вот, он, значит, постоянно создает кучу разных тем, делится идеями. Это, конечно, очень круто. Вот, респект ему большой за это. Но это было довольно-таки забавно, что 90% тем на форуме от него. Вот, в итоге его команда заняла 2-е место, несмотря на то, что все идеи он слил как бы в процессе соревнования. Да.
Ну, практически, там одну не слил, но как бы и то. Вот, значит, private leaderboard. Шейкапа вообще практически никакого не было. Ну, как бы данные в private и в паблике были поспличены равномерно, было понятно нам. Было очень довольно-таки интересно в том плане, что, во-первых, как вы можете видеть, разница в скорах, ну, не такая уж близкая, как бы, вот между там теми, кто в голде остался, вот самый грань там 77,6%, а вот первое место 79,5%. То есть довольно-таки 2% — это неплохой такой гэп. Вот. И еще интересно было то, что как бы много всего можно было попробовать, и у всех участников подходы были вообще совершенно разные к решению задач. То есть читать решения потом, вот те, кто выкладывал, было действительно очень интересно. Ну вот наша команда в итоге после мерджа такая была. Вот впятером мы работали. Кого-то вы из них знаете, может быть, кого-то нет. Ну а сейчас, значит, мой коллега Алексей Харламов расскажет про то, какие были решения других участников, их основные моменты и вообще что-нибудь интересное еще. Так, раз. В общем, здравствуйте, я постараюсь рассказать, какие еще были интересные моменты в решениях участников. Давайте начнем с первого места и пройдемся дальше по лидерборду. Первое место занял BestFitting. По прошествии этого соревнования он занял в общем рейтинге первое место. Ну и давайте посмотрим, чего интересного у него было. Начал он с ResNet 34. Как все заметили, резидуальные архитектуры работали значительно лучше остальных, и он стал эксплуатировать их. Он более подробно взглянул на архитектуру самой модели и пришел к такому выводу, что просто взять какую-то архитектуру, которая предназначена для ImageNet, пофитить и выиграть это соревнование не получится. И пришел к такому выводу, что нужно эту сеть как-то улучшить. Как вы знаете, ImageNet, он рассчитан на то, что всего мы делаем классификацию на 1000 классов, а у нас было практически 5000. И в сети получался такой, по словам BestFitting, representation bottleneck, того, что мы не можем сетью выучить то соотношение классов, которое у нас находится в трейнсете. Поэтому что он сделал? Он увеличил количество фильтров с 512 до 5270 по количеству классов, которые нам нужно классифицировать. А также за место одного полносвязанного слоя сделал 2. По его словам, это улучшило. Что он сделал в итоге? Обучил 11,5 эпох, использовал кропы 160 на 160, и с одной модельки получил 0,72, что вполне неплохо было. Дальше он попробовал усложнить модель, взял ResNet 50. Это накинуло ему еще примерно 0,5%. Ну а потом он решил забить на это соревнование, понял, что у него много железа, и просто поставил обучаться другие архитектуры, типа 101 ResNet, 152 и прочих. Окей, под конец он вспомнил, что ему нужно участвовать, и решил, что ему нужно работать головой, потому что осталось времени достаточно мало. Что он дальше сделал? Большинство участников что делали? У нас задача заключалась в том, чтобы по некоторому количеству картинок классифицировать товар. И в товаре может быть не одна картинка, а до 4. И что делало большинство участников? Извлекало фичи из сетей и пыталось делать несколько входов. То есть, допустим, у нас 4 картинки, мы делаем 4 входа с признаков, которые извлекли из наших сверочных сетей, а потом делаем какие-то полносвязанные слои для того, чтобы более качественно предсказывать конкретный товар, а не классифицировать какую-то картинку. Но, как сказал Павел, этот подход конкретно у нас не очень хорошо работал. И BestFitting, видимо, тоже. И он что сделал? Он отошел от такой идеи и продолжал использовать классификацию покартиночно, но он картинки из одного товара объединял в одну большую картинку. То есть он просто разбивал картинку на 4 области и добавлял 4 картинки, которые описывают товар. И потом обучал отдельную модель, как у него было написано ResNet 50, для того, чтобы классифицировать конкретный товар. Дальше он разбил весь трендсет на 4 части по количеству картинок, которые описывают товар. По 1, по 2, по 3 и по 4. Обучил отдельные модели для каждой части. Потом это все объединил и получил 0,77. Прекрасно. Дальше, что отличало его решение от всех остальных? Он использовал OCR. То есть он пытался распознать какой-то текст, который хранился на картинках.
Например, в нашем датасете были такие категории, как CD и Books, то есть какие-то диски или еще что-то, и книги. Но как-то классифицировать по категориям, какая же конкретно книга, сложно, потому что на картинке они практически все одинаковые. И он пытался распознать, какой текст написан на той же самой книге. Но почему он не очень был доволен своим решением конкретно по распознаванию? Потому что сайт, который основывал это соревнование, был французским. А практически все сети, которые предназначены для того, чтобы извлекать текст из картинок, они обучены на английских датасетах. Ну и по понятным причинам распознавание не очень хорошо получается, хоть эти языки довольно-таки близки. Он попытался найти какие-то открытые датасеты, пытался искать какие-то картинки, не нашел достаточное количество данных, и поэтому отошел от этой идеи, чтобы предсказывать конкретный текст, который написан на товарах. И поэтому он извлек сырые фичи из того, что давали ему сети, и делал отдельный вход для классической своего ResNet 50, как фичи с сверточных слоев, так и отдельные фичи, которые он извлекал из других сетей, которые были предназначены для того, чтобы распознавать, что было написано на товарах. Он использовал две сети, CTPN, для того, чтобы выделять бокс, в котором расположен текст, и CRNN, для того, чтобы получать конкретное предсказание для текста. В общем-то, дальше он обучил еще некоторое количество моделек, сделал TTI-5, ну и получил 0.79 на лидерборде. Ну и самое неожиданное для всех нас, тех, кто пытался участвовать не первый месяц в этом соревновании, то, что он сделал это буквально последние дни, и мы этого не ожидали. Получил огромный отрыв. Ладно, все очень сильно расстроились, что он занял первое место. Давайте посмотрим на лидеров дабл-твитинга, ну и команду Convoluted Predictions. Их решение отличалось тем, что у них идея с многовходной сетью, в которой мы пытаемся классифицировать картинки по фичам из раздельных картинок, а потом их как-то объединить, сработала. Возможно, они уделили этому больше времени. Ну а из классических трюков, которые они применяли для своих сетей, это дропауты, аугментации всевозможные для обучения. Batch size, такой, какой у них влазил, видимо, в GPU с небольшим аккумом. Ну и небольшое количество эпох. Также они использовали обычный стохастический градиентный спуск и уменьшали learning rate. Дальше, так как они пытались обучать модели, по сути, второго уровня на предсказаниях выходов сверточных сетей покартиночно, они не пытались каждый раз на форварде прогонять сеть через сверточные слои, а прогнали это один раз, сохранили предикты, и потом уже чисто на этих данных вместе с аугментациями они обучали свои сети, по сути, второго уровня. Ну и поскольку у них SSD кончилось, они смогли только флипы положить. Вот. Давайте посмотрим. В сумме у них всего оказалось 6 моделей, и они, по сути, отличаются ничем. Можно выделить два варианта моделей. У одной модели 3 входа, а у остальных моделей 2 входа. Вот. Что можно увидеть? Они используют Inception V3, ResNet 50 и ResNext 101. Ну, они для каждой сети сразу брали выходы по 4 картинкам, которые описывали товар, потом их объединяли, потом использовали FuseNet 3, который они сами придумали. В чем заключается FuseNet 3? Это практически стандартная сеть, просто которая пытается взвешивать как-то каналы от сверточных сетей, ну и некоторое количество полносвязанных слоев. Дальше. Они увидели, что dropout, который они поставили в конце, очень сильно влияет, и добавили ровно точно такую же модель, только с другим дропаутом. И по их словам это хорошо им накинуло. Ладно, дальше. Что еще у них было? Они взяли другие сети, точно так же добавили, объединили, но добавили еще дропаута. Окей. Поменяем сети. Тоже еще одна модель. Теперь давайте в последний слой добавим пулинг. Еще одна модель. Ну и дальше. Самое интересное, наверное, то, что у них было в решении, это для еще одной своей очередной модельки они помимо классической своей архитектуры использовали еще аугментацию на втором уровне. Они использовали такой подход, который называется mix-up. Что мы делаем? Это мы пытаемся взять данные из различных батчей и соединить в один с какими-то коэффициентами.
где коэффициенты мы пытаемся как-то сэмплировать из бета-распределения. И эта аугментация уже наблюдается не в первом соревновании у победителей, и говорят, что он очень хорошо накидывает. Ну, дальше мы пойдем на 8 место. И у Азата наблюдалось, наверное, самое интересное решение, которое выкладывали, наверное, на форум. Что он сделал? Он взял классический ResNet 50, потому что самая идеальная архитектура для того, чтобы начать это соревнование, потому что она достаточно маленькая и хорошо сходится. Сделал 7 эпох с кропами 161 на 161 и горизонтальными флипами. Потом он понял, что softmax — это не наш лучший выбор, и сделал KNN. Он для каждой картинки и для каждого класса, который у нас есть, нашел 5 самых похожих по косинусной метрике в трейне. Потом вот этих данных он посчитал такой скор, на третьей строчке его видно, который описывал распределение классов по мнению самых похожих картинок из трейна. И выбирал из него максимальный. И по его мнению это работало лучше, чем softmax. Ну, и, возможно, это работало из-за того, что в данных у нас было большое количество повторов, и KNN достаточно эффективно это использовала. Но у него модель всего одна изначально была, и для маленького ансамбля это очень сильно накидывало. Ну и в конце он помимо 50-го ResNet добавил 101-й ResNet, TTA и получил 77 Solo Gold. Дальше мы расскажем про Артура Кузина. Он сделал классическую схему, обучил все возможные ResNet, 160 input size, TTA 10. Ну и из интересного в его решении оказалось то, что он использовал hard negative sampling. То есть он смотрел на примеры, которые сеть плохо как-то предсказывает, и пытался их докидывать еще раз. Ну и Владимир Гловиков, который оказался на 12 месте, с сожалением о том, что ему не хватило чуть-чуть. Но он, наверное, оказал самое большое влияние на все решения, потому что практически в середине конкурса он создал тему с названием Single Model Performance, где выложил свою сеть, описание своей сети, которое давало 0.74 на лидерборде. И это оказалось просто решающим для всех остальных команд, потому что все после этого начали использовать 101 ResNet. Потому что с одной модели получали 74, но не у всех в ансамбле было 0.74. И после этого какие-то другие модели практически никто не использовал. В общем-то, на этом все. Вопросы? Спасибо. Вопросы? Нет. Ребят, спасибо, очень интересный доклад, клевые модели, вы столько там ансамблей наделали, вообще очень впечатляет. Ну, 151 ResNet слишком долго тренировался, поэтому его никто не стал использовать. В общем, там какая ситуация была? Довольно-таки интересная. В том смысле, что вот 101 ResNet сходился быстрее всех. То есть ResNet 151 нужно было, вот, по крайней мере, у нас 1,5 где-то 2, может быть, раза дольше времени потратить для того, чтобы получить такой же скор, как на ResNet 101. Вот дальше как бы мы уже не стали его обучать, там просто он очень медленно там, в день накидывалось там, ну вообще вот столько, короче говоря. И поэтому мы забили и решили потратить наши вычислительные ресурсы на что-то более осмысленное. А вот вопрос про данные. Вы говорите, что там как-то было 4 картинки на один продукт. Ну, у нас же было по категориям. Зачем их объединять вообще было? То есть они были как дополнительные картинки в датасете? Ну вот у какой-то команды они начали из этих 4 картинок делать одну картинку. Ну, почему это осмысленно? Да. По сути, мы пытаемся классифицировать товар, и, допустим, если у нас какая-то фигура какого-то человека, то на сайте было бы просто 4 плана с разных сторон, которые просто фотографируют эту картинку. И поэтому там была какая-то дополнительная информация. Ну, как участники использовали это на их усмотрение. Ну да, ну вот вы это использовали как просто 4 отдельных примера, да? Да. Нет, мы их использовали как 4 отдельных примера в сверточных сетях. Но на 2 и 3 уровне мы уже это объединяли, агрегировали. То есть как бы у нас получалось, что мы уже обучали не на товар, не на картинку, а на товар. То есть
Второй уровень, соответственно, помогал вот нам использовать информацию о том, какие же в этом товаре есть различные, возможно, картинки. И еще вопрос, вот эти категории, ну, из ImageNet вы не пробовали добавлять данные? Или такой возможности даже не было? Там же наверняка есть какие-то книжки, можно было просто их накинуть. По-моему, и там книжек увеличить. нет, если честно, Ну, насколько я знаю. Ну, во-первых, как бы в ImageNet данные все-таки другие совершенно. И как бы непонятного смысла от этих данных был. Во-вторых, их там не то чтобы очень много. Там размер датасета в ImageNet в 12 раз меньше, чем здесь был в Train. Ну и тем более как бы мы использовали весами инициализировали модели, которые были притренены на ImageNet. Так что вот в какой-то степени информации с ImageNet мы извлекли. Ну, ImageNet характерен тем, что там картинка, она полностью описывает какой-то процесс, а здесь это какая-то картинка товара. И характерной чертой картинок именно из этого датасета было то, что посередине был товар и огромное количество белого пространства где-то вот по бокам. И конкретно картинки с ImageNet очень слабо походили на то, что было у нас в Train, поэтому мы не использовали. спасибо большое.